하나님의 말씀 마태복음 15장 22절에서 28절입니다. Обратимся к Слову Божьему. Это Евангелие от Матфея, глава 15, с 22 по 28 стих. Зачитаю вам. «И вот женщина хананиянка, выйдя из тех мест, кричала ему: „Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется“. Но он не отвечал им ни слова, и ученики его приступили, просили его: „Отпусти ее, потому что она кричит за нами“. Он же сказал в ответ: „Я послан только погибшим овцам дома Израилева“. Она, подойдя, кланялась ему и говорила: „Господи, помоги мне“. Он же сказал в ответ: „Нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам“. Она сказала так: „Господи, но и псы едят крохи, которые падают с стола господ их“. Тогда Иисус сказал ей в ответ: „О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему“. И исцелилась дочь ее в тот час. Аминь. 아멘. 우리 가운데 자존심 없는 사람은 없습니다. Наверное, среди нас нет ни одного такого человека, у которого не было чувства самолюбия. 어떤 사람은 자존심 때문에 사는 사람도 있어요. Но есть люди, которые только вот из-за этого самолюбия живут в этом мире. 누구나 다 가지고 있는데 Но, конечно, у каждого человека есть это вот чувство 우리가 самолюбия. 다 가지고 있는 이 자존심이 좋기도 하지만은 나쁜 것도 있어요. Но, знаете, вроде бы, да, вот это самолюбие, оно очень хорошее для каждого человека, но иногда оно приносит и вред нам. 우리는 내가 가지고 있는 것을 좋은 것만 사용해야지 나쁜 것도 사용하면 안 됩니다. Мы должны обязательно использовать все хорошие свои качества. Ни в коем случае мы не должны применять плохие качества свои. 그래서 오늘 자존심에 대해서 말씀을 나눠보기로 И 하겠습니다. поэтому сегодня я бы хотела с вами поговорить о самолюбии, то есть о чувстве собственного достоинства. 자, 자존심이 뭐냐? Что такое самолюбие? 다른 사람의 의견, 주장에 대해서 자기를 지키려고 하는 마음, 이게 자존심이에요. Вы знаете, самолюбие – это, наверное, ревностное отношение к мнению других людей о себе. 우리가 가끔 그런 얘기합니다. 저 사람은 자존심도 없나 봐. Но вы знаете, порой мы часто, знаете, глядя на другого человека, указывая на другого человека, говорим, что у этого человека даже нет гордости, чувства собственного достоинства. 어떤 때 그런 얘기하죠? Когда мы говорим такие вещи? 상대방의 주장에 끌려가는 것 같은 모습을 보일 적에 우리가 그렇게 Вы знаете, 얘기합니다. когда мы наблюдаем за этим человеком, и кажется о том, что этот человек, он полностью во власти другого человека, и тогда мы говорим о том, что у этого человека нет своего самолюбия. 끌려가는 것 같아. Нам кажется о том, что этот человек делает все по желанию того человека. 그러나 그것을 다르게 보면은요. Но если вот именно вот эту сторону посмотреть с другой позиции, то, 상대방의 의견을 잘 들어주는 모습이기도 하다고. вы знаете, с другой стороны, глядя на этого человека, ты понимаешь, что этот человек, он действительно очень хорошо как бы приценивается к мнению другого человека. 그렇다면은 Если 나는 так, 자존심이 강하다 이 말은 꼭 좋은 말만은 아닙니다. ну и поэтому, если я, например, говорю о том, что я сильный человек, у меня очень сильное самолюбие, это не всегда, может быть, звучит хорошо. 나는 자존심 강하다 이 말은 뭐냐면 나는 좀처럼 상대방한테 양보하지 않습니다. 이런 뜻이죠. Знаете, если я буду говорить о том, что у меня очень сильное самолюбие, там, допустим, сильное чувство собственного достоинства, то значит, я не буду кому-то рабом. 여러분, 자기 생각이 너무 강하면은 자기 자존심이 너무 강하면은 상대방을 잃어버립니다. Дорогие мои, если у нас настолько будет сильно чувство собственного достоинства, мы часто иногда теряем друзей вокруг себя. 특히 하나님 особенно- 앞에서 자존심을 내세우면은 절대로 은혜 받지 못합니다. Но особенно, если я, допустим, из-за своего чувства собственного достоинства проявлю гордыню свою перед Господом Богом, то я никогда не смогу получить благодать Божью. 그래서 자존심은 상당히 필요한 것이지만은 И поэтому, несмотря на то, что действительно вот это вот чувство собственного достоинства, оно очень нужно, но 절제가 필요한 вы 거예요. знаете, наверное, должна быть какая-то грань. 자, 오늘 본문에 가나안 여자가 나오죠. Ну вот посмотрите, мы сегодня в этом отрывке видим женщину, хананиянку. 딸에게 귀신이 들렸고 Мы видим о том, что у нее была дочь, она очень беснуется, 이 예수님만이 жестоко 우리 딸의 병을 беснуется. 고쳐주셨다는 믿음을 가지고 찾아왔어요. И вот эта вот женщина, хананиянка, язычница, она пришла к Господу Иисусу Христу с твердой верой, что только Господь Иисус может избавить ее от этой болезни. 그런데 우리 주님이 지금 이 여인이 얼마나 마음이 절박한지 다 아십니다. Но представьте себе, ведь Господь Бог, Он прекрасно знает, вот, какое отчаяние сейчас вот наполняет сердце этой женщины. 이 문제 때문에 이 여인이 얼마나 고통받았는지 다 잘 И 아세요. прекрасно Господь Бог знает о том, что вот насколько она мучается и страдает из-за этой проблемы. 다 아시면서 그 좋으신 예수님께서
못 들은 척 하십니다. Но посмотрите, ведь Господь Бог, благой Господь Бог, хороший Господь Бог, Он, зная ее ситуацию и положение, почему-то делает вид, что Он ее не слышит. 왜 그럴까? Почему Он поступает так? 그 좋으신 하나님께서 Вот такой благой, хороший Бог. 수고하고 무거운 짐진 자들아 나한테 오라고 말씀하신 하나님께서 왜 못 들은 척 하냐고. Тогда скажите, пожалуйста, почему тот Господь Бог, который, обращаясь к каждому из нас, говорит: все труждающиеся, примененные, придите ко мне, я успокою вас, Он делает вид, что Он не слышит ее. 나한테 구하라고 말씀하신 하나님께서 못 들은 척 하신다면은 Если Господь Бог, тот, который говорит: просите меня, и делает вид, что Он не слышит, то 무슨 뜻이 있는 거겠죠. на то есть воля Божия. 자, 지금 여인이 믿음으로 찾아왔죠. Но посмотрите, вот эта вот женщина, хананиянка с верой, она обратилась к Господу Иисусу Христу. 그럼 믿음이라고 하는 것이 무엇이냐? А что такое вера? 믿음은 무슨 일이 있어도 변하지 않는 것이 믿음이에요. Знаете, вера это то, вера это такая вещь, что бы ни случилось в моей жизни, она не должна меняться, она должна быть непоколебимой. 어떤 상황이 된다고 할지라도 흔들리지 않는 거 이게 믿음이거든요. Что бы ни случилось, что бы ни произошло вокруг меня, в моей жизни, вот эта вера, она должна стоять твердо, она должна быть неизменной. 이 여인이 지금 믿음으로 왔기 때문에 우리 예수님은 그것을 시험합니다. И посмотрите, вот эта вот женщина, хананиянка, она пришла к Господу Иисусу Христу вот с такой верой, и поэтому Господь Иисус, Он хочет испытать ее. 네가 이래도 믿을래? Господь Бог, Он своим поведением, Он хочет показать, спрашивает ее: даже если вот так, я поступлю с тобой так, ты все равно будешь верить в меня? 내가 이렇게까지 하는데도 너는 나를 의지할래? Несмотря на то, что я вот с тобой поступаю слишком жестоко, ты все равно будешь уповать на меня? 그래서 어떤 방법을 И 사용하시느냐면요. вот для этого какой же метод Господь Бог Он применяет? 대답을 안 하십니다. Посмотрите, Он не отвечает ей на ее мольбу. 들은 척을 안 하세요. Он делает вид, что Он ее не слышит. 자, 여러분들 오늘 가나안 여자 얘기를 하지만 자기가 가나안 여자인 거예요. Вы знаете, несмотря на то, что сегодня мы говорим об этой теме, вот именно вот ссылаясь на эту женщину-хананянку, но мы должны, каждый из нас должен воспринять это в свой адрес. Я именно та женщина-хананянка. 하나님께서 가나안 여자를 만지셨기 때문에 오늘 하나님께서 나를 만져달라는 마음으로 이렇게 들어야 돼요. И поэтому, так как мы видим в конечном итоге, что Господь Бог, Он коснулся вот этой женщины-хананянки, мы тоже должны, слушая Слово Божие, иметь такое огромное желание, что Господь Бог, Он сегодня коснется меня. 내가 문제가 있기 때문에 하나님 앞에 부르짖고 있다 이 말이에요. Почему? Потому что сейчас у меня есть проблемы, и поэтому я взываю к Нему. 근데 하나님이 들은 척을 안 합니다. Но Господь Бог, Он делает вид, что Он меня не слышит. 응답이 없는 거예요. Я не получаю ответа. 또 하나 Еще. 자존심을 상하게 한다. Вы знаете, иногда Господь Бог, Он трогает наше самолюбие, И я затрагивает наше самолюбие. 이 여인에게 개라고 И 얘기했죠. вот посмотрите, как поступает Господь Иисус Христос, обращаясь к этой женщине. А, Он 그 говорит, 말은- что она собака. 그 말은 뭐냐면 내가 이런 소리를 듣고도 이렇게까지 해야 되나 이런 마음이 들게 하는 Вы 거예요. знаете, Господь Бог, вот он своим этим поведением, своими этими словами, да, оскорблениями, Он создает такую ситуацию, такие условия, что даже если я слышу о себе такое оскорбление, я все равно должна дальше уповать на Него, надеяться на Него. 우리도 살아가면서 하나님의 도우심이 필요해서 주님 앞에 기도하고 의지하기도 합니다. И в нашей земной жизни, каждый из нас, когда у нас возникают вот проблемы, когда мы нуждаемся в помощи Господа Бога, мы начинаем уповать на Него, мы начинаем просить Его. 그런데 하나님의 응답도 없고 Но бывает порой, что Бог не отвечает нам. 야 내가 이렇게까지 해야 되나 하는 마음이 들게 할 때도 있다 이 И 말이죠. бывают такие моменты, когда вот ты доходишь до такого состояния, когда ты задаешься вопросом: неужели я должен поступать так? 이 여인은 지금 부탁을 하는 입장이기 때문에 웬만하면은 참을 각오가 되어 있어요. Но вот посмотрите, вот эта вот женщина-хананиянка, которая пришла к Господу Иисусу Христу, она уже готова, она в позиции молящей, просящего Господа Бога, и поэтому она готова была абсолютно на все. 기분 나쁜 소리를 들어도 Даже если, 참을 마음의 준비가 되어 вы знаете, 있어요. даже если бы, она уже была намерена, что даже если она услышит те слова, которые, может быть, очень сильно обидят ее, она все равно до конца вытерпит. 그렇지만은 믿었던 사람이 그리고 내가 이렇게 의지하고 싶었던 사람이 내 인격을 무시하고 이렇게 모욕을 줄 적에는요 더 큰 실망이 있습니다. Но вы знаете, когда вот от человека, которого ты больше всего, да, которого ты больше всего надеешься, на которого больше всего надеешься, которому больше всего доверяешь, от этого человека, когда ты слышишь свой адрес оскорбления, унижения, у тебя приходит большее разочарование.
다른 사람이 나한테 심한 말을 하면은 내가 참을 수 있어요. Знаете, если другой человек, который не так близок ко мне, он говорит какие-то несправедливые, жестокие слова, я могу вытерпеть. 내 자존심을 누를 수 있습니다. Да, может быть, вот это вот, оно может затронуть мое самолюбие. 내가 гордость. 사랑하던 사람이, 내가 존경하는 사람이, 좋아하는 사람이 나한테 싫은 소리를 하면은 참지 못해요. Но вот когда близкий человек, тот человек, которого я очень сильно люблю, который мне очень-очень сильно нравится, если он говорит мне такие неприятные слова, я не смогу проявить терпение. 여러분들, 이것이 자존심이 가지고 있는 문제예요. Вот это и есть проблема самолюбия нашего. 잘 모르는 사람하고는 문제가 없는데 Знаете, если бы вот такое происходило с незнакомыми людьми, вот никаких проблем у нас бы не было. 왜 친구 사이에 또는 부부 사이에 사랑하는 사이에 문제가 생기냐 Но 말이에요. тогда скажите, пожалуйста, почему, как правило, вот такие подобные проблемы возникают между друзьями, между мужем и женой, между родителями, детьми? 똑같은 얘기를 들었는데 왜 그러냐고. Ну скажите, пожалуйста, вроде бы мы слышим одно и то же, да, по содержанию, но почему у нас отношение совершенно другое? 실제로 기분이 안 좋아지는 건 사실이거든요. На самом-то деле, действительно, когда ты подвергаешься вот такому вот вроде бы унижению, оскорблению, тебе неприятно. 그렇다고 тебе обидно. 실망하고 자존심을 내세우게 되면은요, 그거는 아주 고쳐야 되는 아주 나쁜 버릇인 Но 거예요. если из-за этого ты не смог проявить терпение, и если ты выставляешь свое чувство собственного достоинства, то это не очень хорошая привычка, от которой ты должен избавиться. 싫은 소리 들었으니까 실망할 수 있습니다. Да, когда ты слышишь в отношении себя неприятные слова, ты можешь разочароваться. 그러나 Ну? 절제를 해야 된다 이 말이에요. Но при этом ты должен уметь держать себя в руках. 지금 이 여인의 경우에는 딸의 문제를 해결해야 됩니다. Но вот посмотрите, вот что происходит именно, в каком положении находится вот эта женщина-хананиянка. Она во что бы то ни стало должна решить проблему своей дочери. 그런데 주님한테 실망했다고 또는 자존심이 상했다고 해가지고 그냥 가면 어떻게 될까? Но если вот из-за того, что Господь Иисус Христос, Он затронул ее самолюбие, Он оскорбил ее, унизил ее, и она, отвернувшись, уйдет от Него, то что было бы с ней? 자기 자존심 때문에 딸의 문제는 그대로 있게 된다 이 Знаете, из-за 말이에요. того, что она проявила гордыню, у нее вот как бы взыграло самолюбие, она ушла от Господа Иисуса Христа. То что было бы с проблемой ее дочери? 다행히도 이 여인은 개도 주인의 상에서 떨어지는 부스러기를 먹습니다고 얘기하죠. Ну вот посмотрите, пожалуйста, к нашему действительно вот такому ожиданию, она действительно говорит о том, что даже и псы, говорит, питаются именно крохами, которые падают со стола Господ. 자기의 마음을 컨트롤하는 것입니다. Это говорит о том, что эта женщина, она умеет управлять своим сердцем. 원래는 주님의 말씀과 주님의 태도에 이 여자가 충격을 받아야 되죠. Наоборот, конечно же, вот эта женщина, она должна была получить шок от поведения Господа Иисуса Христа, от Его оскорбительных слов. 그런데 여기서는 Но 주님이 충격을 받았어요. Но здесь получилось все наоборот. Наоборот, Господь Иисус, Он был шокирован, обескуражен ее поведением. 결국에 이 여인은 시험을 통과했습니다. И в конечном итоге эта женщина прошла испытание. 다시 말해서 예수님께 믿음을 인정받았다 이 말이에요. Другими словами, она открыла истинную веру свою Господу Иисусу Христу. 자, 여러분들, Дорогие 우리가 мои. 나는 하나님을 믿습니다 이렇게 얘기하고 있지만은 Да, мы очень часто на словах, мы всегда провозглашаем, да, я верую в Господа Иисуса Христа. 내 믿음을 하나님이 인정해 줘야 돼요. Но Господь Бог, Он должен увидеть во мне истинную веру в Него. 우리 인생은요, 가만히 보면 남들한테 인정을 받기 위해서 살아가는 그런 과정 같아. Вы знаете, на самом-то деле, когда рассматриваешь нашу земную жизнь, нам кажется, что вот эта наша жизнь земная, она представляет собой процесс, в котором мы постоянно хотим получить признание со стороны других людей. 어릴 적에는 부모님한테 인정받기를 그렇게 Вы 소원하죠. знаете, когда мы были вот детьми, нам очень хотелось, чтобы наши дети, они видели, они признавали нас. 그러다 Родители 부모의 품을 признавали. 떠나서 친구들을 사귀기 시작하면 친구의 인정을 받기 А 위해서 потом, когда 노력합니다. ты начинаешь взрослеть, когда у тебя появляются друзья, то, конечно же, ты хочешь получить уважение, признание от своих друзей. 그러다가 자기 삶의 동반자를 만나게 되면은 Но потом, когда ты уже подросший, ты встречаешь спутника жизни, 남편은 아내에게서 인정받기를 가장 원하고 но больше всего, жена, конечно же, хочет, чтобы ее муж всегда уважал, почитал ее. 부인도 남편한테 인정받기를 И 원하는 муж, 거예요. конечно же, очень хочет, чтобы его жена, она признавала, уважала его во всем. 우리가 라보 때를 하게 되면 직장에서도
위아래에서 인정받길 원해요. И когда мы ходим на работу, когда мы приходим на работу, конечно же, мы хотим, чтобы и начальство наше, и подчиненные наши, они всегда проявили уважение и 그리고 почтение к нам. 하나님께도 인정받길 И 원합니다. более того, конечно, каждый человек, живущий в этом мире, он хочет, чтобы Бог, он тоже признавал его. 자, 여러분들 우리가 사람한테 인정만 받아도 꽤 좋은 일들이 생깁니다. Дорогие мои, ну вот посмотрите, подумайте, даже если вот в миру люди признают нас, да, почитают, уважают нас, очень хорошая получается у нас жизнь. 하물며 하나님의 인정을 받으면 그 사람의 인생이 Но 어떻게 변할까? тем паче подумайте, что будет в жизни того человека, которого всегда признает Господь Бог. 하나님한테 우리가 기왕에 하나님을 믿는데 우리의 믿음이 하나님한테 꼭 인정받아야 돼요. Знаете, в любом случае мы с вами все те люди, которые веруют в Господа Иисуса Христа, и поэтому наша вера, она должна быть открыта Богом. Он должен увидеть нас, эту веру, Он должен признать ее. 기왕에 믿고 있으니까 인정받아야 된다. Но в любом случае, так как мы с вами живем и веруем в Господа Иисуса Христа, в нашей жизни должно происходить такое признание от Бога. 그런데 어떤 사람이 이렇게 얘기합니다. Но есть и люди, которые говорят так. 사람의 인정은 어떻게든 받아볼 수 있겠지만은 하나님의 인정받는 건 Ну 힘듭니다. да, конечно же, вот живя в этом мире, я, каким-то образом могу получить признание, похвалу от людей. Ну а как можно вообще получить такую похвалу, признание от Бога? 나바롯 Нет, наоборот. 사람의 인정받는 게 힘든 거예요. Знаете, наоборот, труднее получить признание от людей. 왜냐하면 사람들은요 나의 외모를 판단합니다. Почему? Потому что мы люди, мы лицеприятны, мы всегда судим о человеке по наружности. 나의 물질을 보고 또는 나의 지식을 봅니다. Почему? Потому что каждый человек, когда вот относится к какому-то человеку, прежде всего он видит в нем его состояние, богатство, образование. 나한테 지금 없는 것 또는 내가 도무지 할 수 없는 것 이런 것까지도 나한테 요구해요. И, конечно же, часто порой вот в отношениях с людьми, вот партнер мой, собеседник мой ждет от меня того, чего у меня нет. 여러분들이 나한테 그런 거 요구하잖아. Но ведь вы же тоже хотите от меня этого. 우리 목사님 다른 건 다 우리가 참아줄 수 있는데 Ну вот вы говорите, пастор, вы знаете, во всем мы можем вытерпеть. 그래도 우리가 예배 시간에 나오면은 1시간 정도 나를 바라보고 있는데 Ну вот когда мы приходим на богослужение, ну вот минимум час, вы смотрите на меня. 그 좀 얼굴 좀 잘생기면 안 됩니까? Ну вот нельзя ли сделать так, чтобы ваше лицо было более красивым, чем сейчас? 키도 좀 이만큼 커주면 우리가 딱 보고 좋잖아. Как было бы хорошо, если бы вы были на голову выше, и тогда бы нам было приятно смотреть на вас, на такого. 그런 건 내가 못하는 거잖아. Но это же невозможно для меня. 그런데 그런 것까지 요구한다 이 말이에요. Но, несмотря на это, есть люди, которые хотят видеть меня такого. 그리고 상대방한테 잘 보이기 위해서 내가 하지 말아야 될 그런 것도 하게 И часто 되죠. порой, только для того, чтобы угодить ближнему своему, мы делаем то, что не должны делать. 그래서 웬만하면은 사람들한테 인정받기 힘들어요. И поэтому, в любом случае, я хочу сказать о том, что очень трудно угодить людям. 찾는 게 많아, 원하는 게 많아. Почему? Потому что, как правило, люди от тебя очень многого требуют. 여러분들, 우리 하나님은 하나만 보십니다. Знаете, наш Господь Бог, Он видит в нас только одно. 그래서 그것만 가지면 누구나 하나님은 И 인정합니다. поэтому, если в нас вот это, есть одно это, то мы всегда можем быть признаны Богом. 그게 뭐죠? Что это такое? 믿음이잖아. Это вера наша в Него. 근데 이 믿음이라고 하는 것은요, 참 그 믿는 것은 쉽다, 어렵다 이게 아닙니다. Но вот посмотрите, что собой представляет вера. Мы не можем говорить о том, что легко верить или трудно верить. 믿음은요, 관계의 문제예요. 관계. Знаете, что такое вера? Вера – это отношение. 우리 어린 아이가 부모를 믿습니다. Маленький ребенок, он всецело полностью доверяет своим родителям. 그 아이가 부모의 실력과 지식과 그런 것을 다 알기 때문에 믿습니까? Но скажите, пожалуйста, вот этот ребенок, он доверяет своим родителям из-за того, что он досконально знает о своих родителях, какие они, какое у них образование, какие у них способности. 아니요, 내 부모니까 믿는 거야. Они просто верят им, потому что они его родители. 내 친구가 실수를 해도 우리는 친구를 믿어줍니다. Но посмотрите, если у нас есть закадычный, близкий друг, если он совершает относительно меня какую-то ошибку, я все равно ему верю. 왜? Почему? 친구니까. Почему? Потому что он мой друг. 그러니까 믿는다고 하는 것은 무엇을 알고 뭐 이래서가 아니고 И поэтому, 관계예요, 관계. мы верим не из-за того, что мы что-то знаем, а вера – это отношения наши. 그래서 나는 친구를 상대를 친구로서 믿어주는데 이 사람은
옳고 그런 것을 항상 따지려고 합니다. Ну, допустим, вот у меня есть друг, да, я постоянно ему доверяю всецело полностью только по одной причине, что он мой друг. А этот же друг, он постоянно приценивается ко мне, он постоянно хочет увидеть во мне, что правильно, что неправильно. 그렇다면 Если так? 나는 상대에게 좋은 친구인 것이 맞습니다. И тогда я действительно хороший друг для этого человека. 그러나 상대방은 나한테 친구는 아닌 Но 거죠. вот этот вот друг, да, он не может считаться хорошим другом для меня. 그냥 아는 사람일 뿐인 거예요. Это просто знакомый человек. 하나님을 믿는 믿음도 그렇다 이 말이에요. И это касается веры в нашего Господа Бога. 하나님에 대한 지식을 많이 가졌기 때문에 하나님을 믿는 게 아닙니다. Вы знаете, мы начинаем верить в Господа Бога не из-за того, что мы очень много познали Бога. 자, 지금 골리앗하고 전쟁을 할 적에 Но вот посмотрите, обратите внимание, когда вот израильский народ выходит на войну с Голиафом, 거기에 이스라엘 군대가 다 모여 있고 ну, вы знаете о том, что напротив вот этого Голиафа собралось войско израильское, 그리고 다윗도 있습니다. и среди них находится и Давид. 거기서 가장 어린 사람이 누구냐? 다윗이에요. И посмотрите, какой был самым маленьким, самым младшим человеком, это был Давид среди этих 그러므로 людей. 하나님에 대해서 아는 지식이 가장 모자란 사람이 다윗이라고. И поэтому, если вот сравнить вот это вот всех воинов израильского народа и Давида, то у Давида было меньше знаний о Боге. 그러나 Ну? 거기서 믿음이 가장 좋은 사람이 누구냐? 다윗이야. Но если вот сравнить по вере, то самый сильный по вере человек это Давид. 하나님에 대해서 제일 모르는데 가장 믿음이 좋습니다. Но посмотрите, несмотря на то, что у него меньше всего знания о Господе Боге, но у него самая сильная вера в Бога. 왜 그런 거예요? Почему? 그게 바로 하나님과의 관계라고. Вы знаете, вот это и есть отношение с Богом. 그래서 하나님과의 관계가 바로 그 사람의 믿음의 크기인 거죠. И поэтому отношения с Богом, каковы ваши отношения с Богом, вот от этого определяется ваша вера, она большая или маленькая. 다윗은 하나님에 대해서 알아도 조금밖에 몰라도 그래도 확실하게 아는. Но вот посмотрите, несмотря на то, что у Давида в то время не было таких уж больших знаний о Господе Боге, но вот эти вот познания о Боге, они были настолько настоящими. 저분은 나의 목자라는 거예요. Вы знаете почему? Потому что он твердо верил в то, что он есть мой пастырь. 저분은 전능하신 Он 하나님이라는 거예요. всемогущий Бог. 저분은 살아 계시다는 거예요. Он Бог живой. 우리를 사랑하신다는 거예요. Он любит нас. 우리와 함께 하신다는 거예요. Он вместе с нами. 그걸 확실하게 알고 있어요. Он был уверен в этом, он твердо стоит на этом. 다른 사람도 그 정도는 다 알아요. Да другие люди тоже, которые находились рядом с ним, они, до такой-то степени знали. 그러나 관계에 있어서 하나님과의 가까움에 있어서 다윗이 가장 가까운. Но посмотрите, но в отношениях с Господом Богом, самые близкие отношения были, тесные отношения с Господом Богом был Давид. 아브라함한테 하나님께서 네 아들 이삭을 번제로 바쳐라 이렇게 말씀했어요. Однажды Господь Бог является к Аврааму и говорит: ты должен принести в жертву своего единственного сына Исаака. 많은 사람들이 어떻게 이런 무리한 부탁을 아브라함한테 하실까? Многие люди, читая об этом или видя об этом, да, они говорят, и задаются вопросом, как Господь Бог, Он может просить у Авраама такое? 그러나 아브라함은 그런 소리 안 합니다. Но вот посмотрите, тот Авраам, который услышал такое повеление, он не говорит Богу об этом. Он не 아브라함이 задается этим 그런 말을 вопросом. 해야 되는데 아브라함 그런 말 안 해요. Ну, казалось бы, Авраам должен задаваться этим вопросом, но Авраам, он не задается этим вопросом. 오히려 다음날 새벽에 일찍 번제로 바치려고 떠나서 Наоборот, когда он услышал вот такое повеление от Господа Бога, он на следующий день, рано поутру, забирает этого сына и идет для того, чтобы принести его в жертву. 왜 그러죠? Почему? 그게 바로 하나님과 아브라함 사이의 관계인 거예요. Вот это и указывает на отношения Авраама с Богом. 남들은 무리한 부탁이다 얘기하지만은 Несмотря на то, 아브라함은 что 그렇게 생각 안 해요. Несмотря на то, что люди говорят о том, что это несправедливые требования, это жестокое повеление, но Авраам говорит, что это не так. 내가 미국 로스앤젤레스 가면은요 낮과 밤이 여기하고 완전히 틀려요. Ну вот когда я отсюда приезжаю в Лос-Анджелес, в Америку, вы знаете, что там совершенно, вот там смена времени, если здесь ночь, то там день. 그래서 밤에 자고 일어나면 새벽 1시, 2시야. И поэтому, если, допустим, я ложусь спать, то когда открываю глаза, я вижу, что где-то 1-2 ночи. 이제 잠이 안 와요. И знаете, мне не спится. 그럼 1시, 2시에 사모님하고 일어나서 같이 얘기하다가 И тогда вот 1-2 часа ночи мы просыпаемся, сама ним начинаем разговаривать с ней. 심심하잖아. Ну, нам же скучно. 그러면 이제 2시, 3시에 마시나 타고 И тогда в 2-3 часа ночи мы садимся на машину, 권장로님네 집에 가는 거야. и мы едем туда, в пресвитеру Кону. 막 두드려. И мы начинаем стучаться в двери. 빨리 일어나라 말이야. 지금 Мы 몇 говорим, 시인데 아직도 и 자냐? мы говорим, просыпайтесь быстрее, уже 4 часа утра, чего вы до сих пор спите?
그럼 막 이러면서 И 나와요. они тогда, протирая глаза, выходят навстречу. 아니 그 남의 집에 가서 새벽부터 너무한 거 아니냐? Ну вот, можно подумать о том, что ну вы пришли в чужой дом и с самого раннего утра стучитесь, ведь это слишком. 아니요, 우리 관계는 그래. Нет, вы знаете, наши отношения такие, что мы можем позволить себе такого. 그래가지고 가가지고 배고프다 그러고 И поэтому, придя к ним, говорим, дайте нам поесть, мы голодны. 거기서 뭐 막 음식 만들게 하고 그래. И тогда они начинают готовить нам 그게 что-то. 관계인 거죠. Вот каким образом строятся наши отношения. 하나님은 아브라함한테 어떻게 그런 무리한 것을 Ну тогда 요구하셨을까? скажите, пожалуйста, как Господь Бог, Он мог попросить у Авраама такое? 그것은요, 앞으로 아브라함이 살아가는 데 있어서 삶의 능력이 될 것, 축복이 될 것, 그것을 지금 주기를 원하시는 거예요. Ну вот посмотрите, вот допуская вот такое, да, в жизни Авраама, Господь Бог, Он уже заранее все приготовил. Господь Бог, Он хочет именно через вот этот процесс дать ему все то, что ему нужно, благословение и другое благо. 예고가 이래 너의 모든 필요를 난 다 예비하고 있다고 하는 이 하나님의 선물을 주시기를 원하시는 거예요. И Господь Бог, Он именно вот через все это, Он хочет ему дать вот именно тот дар, который Господь Бог приготовил для него, как Господь Иегова-Ире, Господь Бог, который воздает, который восполняет все его нужды. 아브라함은 이삭을 달라니까 가장 귀한 이삭을 바치는 데 있어서 망설이지 Ну 않았고 вот посмотрите, ведь когда Авраам услышал такое повеление, что он должен принести в жертву своего единственного сына, он даже не поколебался. 하나님은 예고바 이레라고 하는 엄청난 선물 그리고 기적, 표적을 아브라함한테 주시는 거예요. Вот, а Господь Бог со своей стороны, Он действительно дал ему вот такое вот благословение, Он дал ему знамение, Он дал ему чудеса. 이게 하나님과 아브라함의 관계인 거예요. Вот каковы были отношения Авраама с Богом. 하나님의 그 요구사항을 이해해 보려면 힘든 것이지만은 Ну, конечно, нам же будет очень трудно, наверное, понять желание Бога, которое Он, ну, то, что просит Бог у Авраама. 그러나 하나님을 믿으면은 망설일 게 없어요. Но если мы по-настоящему верим в Господа Бога, то мы никогда не будем колебаться. 여러분들 하나님께서 여러분들한테 너의 가장 귀한 것, 너의 이삭을 나한테 달라 이런 말을 안 해서 야 살았다 이런 소리 하지 마세요. Поэтому, дорогие мои, если вы сейчас от Господа Бога не слышите такого повеления, дай мне самое-самое дорогое, ценное мне, отдай мне, вы не говорите о том, что «О, как хорошо, что я-то остался жив». 너의 삶을 나한테 달라, 너의 если- 물질을 나한테 달라 если 이런 말을 들으면 여러분들은 할렐루야 해야 돼. Знаете, если вы вдруг услышите от Господа Бога вот такое пожелание, вот такое повеление, дай мне твое богатство, дай мне все самое ценное, свою жизнь, вы должны на это просто сказать «Аллилуйя». 그러나 여러분들한테 그런 소리 안 했죠. Но Господь Бог ведь не говорит такого вам. 왜 안 했을까? Почему? 하나님은 그런 관계가 아닌 거야. Это значит, у нас еще не установились такие отношения с Богом. 그러므로 가슴을 쳐야지. 나는 왜 그렇게 인정 안 И только 하는가? по этой причине мы должны стучать себя в грудь и задаваться вопросом, почему, Господь Бог, ты меня не признаешь таким? 하나님이 나한테 무리한 말씀을 안 하셨다고 기뻐하지 마세요. И поэтому, пожалуйста, вы не радуйтесь тому, что Господь Бог, Он требует от вас невозможного. 다니엘이 지금 사자굴에 들어가게 됐죠. Ну, в жизни пророка Даниила мы знаем, что наступил такой период, когда его должны были бросить в львиный ров. 얼마든지 사자굴에 안 들어가도 기도할 수 있는 방법이 있어요. Но вот посмотрите, даже вот если без этого, у него, ну, для того, чтобы не попасть в этот львиный ров, у него было много-много методов, способов, чтобы избежать этого. Он мог по-другому молиться Богу. 그런데 다니엘은 다른 방법 쓰지 않습니다. Но вот пророк Даниил, он не стал использовать другого метода. 전에 하던 그대로 합니다. И пророк Даниил, он делает то, что он делал всегда, 왜 как 그럴까? прежде. Почему? 하나님과 나 사이에는 아무것도 우리의 관계를 위협할 것은 없다는 거예요. Ну почему? Потому что он этим хочет показать о том, что наши отношения с Господом Богом таковы, что ничто не может угрожать мне. 그건 다니엘의 마음이고 Это, конечно же, сердце Даниила. 하나님은 왜 다니엘한테 그런 시련을 Но 주실까? тогда скажите, почему Господь Бог допускает вот такое испытание Даниилу? 사자굴 속에서도 함께 하시면서 다니엘을 위험으로부터 보호해 주시는 하나님 이것을 체험하게 하는 Вы 거예요. знаете, Господь Бог, Он допускает это только с одной целью, для того, чтобы быть вместе с Ним там, внутри вот этого львиного рва, и для того, чтобы показать, что я даже в такой ситуации вместе с тобой я оберегаю, охраняю тебя. 그래서 앞으로 살아가면서도 수많은 어려움들이 환경 속에 부닥쳐 올 텐데
그런 것을 걱정할 필요가 없다는 거지. И поэтому вот этим вот Господь Бог, Он показывает, Он доказывает, свидетельствует о том, что впредь в твоей будущей жизни всегда будут какие-то трудности, будут опасности, но ты вот благодаря этому ты не должен ни о чем заботиться. 다니엘은 하나님을 섬기는 데 Ты не 있어서 должен бояться. 자기의 목숨을 아까워하지 않았고 Ну и посмотрите, вот пророк Даниил, он не пожалел своей жизни ради Господа Бога. 하나님은 다니엘의 앞으로의 삶 속에서 두려움이 없는 그런 엄청난 표적을 지금 보여주시는 거예요. А вот Бог, Он показывает сейчас такое знамение, чтобы пророк Даниил в дальнейшей своей жизни никогда ничего не страшился, не пугался. 하나님과 다니엘은 그런 사이인 거예요. Вот какие были отношения у пророка Даниила с Богом. 혹시 우리 가운데에서 내가 말씀대로 살면은 큰 일이 날 텐데 이거 말씀대로 살아야 되느냐 아니면은 믿음으로 살아야 되느냐 이러고 고민되는 분 있습니까? Может быть, сейчас среди нас есть те люди, которые переживают и думают, задаются вопросом, вот я должен жить по Слову Божьему, но если сейчас я в данной ситуации буду поступать по Слову Божьему, может быть, это навредит мне, будет большая опасность мне. 그런 사람이 있다 나한테 얘기하세요. Пожалуйста, если среди нас есть такой человек, то подойдите к пастору и скажите, 내가 축하해 주고 싶어요. я хочу поздравить этого человека. 저녁 우진 사주고 싶은데. Вы знаете, я хочу накормить его ужином. какой 호텔? Какой ужин? 야ponski, Японский ресторан. китайский 다 Китайский? 사줄 수 있어요. Вы знаете, я всем могу угостить. 지금 하나님께서 여러분들을 다윗처럼 다니엘처럼 인정하시는 그런 관계에 있는 사람은 내가 막 축하해 주고 싶어요. Вы знаете, я хочу поздравить того человека, у кого установились такие отношения, как у пророка Даниила с Богом. 자, 여러분들 우리가 돈만 많아도 사는 게 좀 달라지죠. Дорогие мы, конечно же, мы все прекрасно понимаем о том, что легче живется тому человеку, у которого есть деньги. 그렇다면 우리에게 믿음이 많으면 어떻게 될까? Но тогда и наоборот. А скажите, пожалуйста, что собой будет представлять, и какой будет наша жизнь, если у нас будет твердая, хорошая вера в Бога? 나는 돈만 있으면 부러울 게 없겠다 이런 사람. Вот тот человек, который думает о том, что я бы не завидовал никому, если бы у меня были деньги. 과거에는 그렇게 말했다고 할지라도 지금은 내게 능력 주시는 자에서 다 할 수 있다 이렇게 말할 수 있는 사람이라면은 이 사람은 엄청난 축복받은 사람이에요. Может быть, в прежней жизни вы говорили так, желали вот этого, ну а сейчас вы, веруя в Господа Бога, вы провозглашаете, я все могу, укрепляющий меня Господи Иисусе Христе, то значит вы великий действительно человек. 왜냐하면 Потому что- 믿는 자에게는 능치 못할 일이 없기 때문에 그래요. Почему? Потому что верующему все возможно, для него ничего невозможного нет. 하나님을 온전히 믿으면 하나님이 하시는 일도 할 수 있기 때문에 그래요. Почему? Потому что если мы по-настоящему веруем в Господа Бога, то мы можем творить те же дела, которые творил наш Господь. 예수를 믿으면 원수의 모든 능력을 제어하는 권세를 받았기 때문에 그래요. Почему? Потому что вот мы, когда мы уверовали в Господа Иисуса Христа по-настоящему, то мы получили силу и власть наступать на всякую вражью силу. 믿음이 있는 자는 세상이 감당하지 못한다 И 그래요. знаете, сказано о том, что мир этот не сможет победить того человека, который верует в Бога. 물질보다도 여러분들의 능력보다도 믿음을 구하세요. И поэтому посмотрите, Господь Бог, Он не смотрит на наше богатство, не на наши способности и силы. Господь Бог, Он смотрит только на нашу веру. 믿음 없는 승리자는 없습니다. Знаете, в этом мире нет ни одного победителя, у которого не было бы веры. 믿음 없는 간증자는 없는 거예요. Нет ни одного человека, который бы свидетельствовал, не имея веры. 하나님께서 하늘에 놀라운 능력을 나한테 주셨다, 보여주셨다. 믿음이 없는 사람은 그런 거 체험하지 못합니다. Вы знаете, ни один человек, не имея веры, он не сможет переживать такое великое знамение, которое Господь Бог, Он низводит тебе с небес. 자, 오늘 이 불쌍한 저 가나안 여자는 두 가지를 가지고 있었어요. Ну вот посмотрите, пожалуйста, вот эта вот женщина, хананиянка, она пережила две вещи. 문제가 하나 있었고 У этой женщины были две вещи. Первая была проблема. 그리고 예수를 믿는 믿음이 있었습니다. У этой женщины была вера Господа Иисуса Христа. 이 여인이 가지고 있었던 문제는 자기가 도무지 해결할 수 없는 И вот эти 문제였었고 вот проблемы, вот эти две проблемы, которые имела эта женщина, она не могла никогда никакими своими силами человеческими решить. 그러나 이 여인이 가지고 있었던 그 믿음이 그 문제를 해결합니다. Но вот именно вот вера вот этой дочери, она решила все эти проблемы. 할렐루야. Аминь. 할렐루야. 누구든지 문제가 다 있다고. У всякого человека есть проблемы. 그러나 여러분들이 믿음도 가지고 있다면은 Но если у вас есть вера в Бога, 지금 여러분들이 가지고 있는 그 문제는 나중에 간증이 될 거예요. и тогда вот эта вот проблема, которая сейчас накрыла вас, она впоследствии станет для вас большим свидетельством. 문제가 크면 클수록 큰 간증이 될 것입니다. Знаете, чем больше проблема, тем больше свидетельств. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 Почему? 못. Потому что сказано, что без веры мы угодить Богу невозможно. 자, 말씀을 정리합시다. Давайте подытожим. 오늘 지금 자존심에 대한 얘기를 Мы 했어요. сегодня с вами говорили о чувстве собственного достоинства, то есть о самолюбии.
자존심 때문에 우리가 사랑하는 사람이 항상 잘할 수는 없잖아. Но вот посмотрите, из-за вот этого чувства собственного достоинства мы иногда можем обидеть или, допустим, поступить неправильно в отношении того человека, который близок. 어떻게 살면서 항상 좋은 것만 해주겠어? Знаете, вот из-за того, что мы вот близки к этому человеку, этот человек, он не всегда может угодить вам. Как этот человек всю жизнь может угождать вам? 나도 상대한테 그렇게 못하면서 상대한테는 왜 완벽만 Ну 바라냐고. вот просто посмотрите на себя, ведь ты же никогда не сможешь угодить во всем этому вот, своему другу, но почему ты от него требуешь этого? 다른 사람이 싫어하는 소리 들으면은 뭐 그런가 보다 하는데 Ну, допустим, вот если другой человек слышит какие-то неприятные вещи, ты можешь смириться с этим, но... 왜 내 친구가 얘기하면은 내 남편이 내 아내가 얘기하면 속이 Ну 상하냐 тогда 말이야. скажите, пожалуйста, почему вы огорчаетесь, почему вы обижаетесь на вот эти неприятные слова, которые вы слышите из уст там, друга, там, допустим, жены, мужа? 요거는 아주 나쁜 버릇이다. Я хочу сказать о том, что это очень-очень плохая привычка. 이건 고쳐야 되는 거예요. И мы должны исправляться от этой привычки. 자, 그렇다면 어떻게 되느냐? А для этого что нужно делать? 이제부터는 그냥 결단을 하세요. 이제 주변 사람을 믿겠다는 거지. И поэтому мы должны просто принять решение. Я буду доверять всем людям, которые окружают меня. 그리고 하나님도 온전히 믿자고. И давайте будем по-настоящему уповать, надеяться на Господа. 그래서 내 주변의 사람들하고 모든 사람들하고 좋은 관계를 이루시고 И поэтому благодаря этому очень хотелось бы, чтобы у вас были хорошие отношения со всеми окружающими вас людьми. 하나님은 그런 나를 기뻐하셔서 내 삶 속에 막 역사하시는 그런 삶을 살게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы ваша жизнь была такой, чтобы вот именно я был угоден от нашему Господу Богу, чтобы Господь Небесный Отец, Он, пребывая со мной, благословил меня во всех сферах моей жизни. 아멘.